камин уникальнейший. Такого нет в мире ни у кого. Вон там, за стенкой, уже баня. И что нормальный человек делает в лютый мороз? Правильно, он затапливает камин, греется около него, любуется красотой огня, а в это время топится баня, готовится гусь в печи и шашлык. Кто не верит, смотрите дальше. Смотрим камин изнутри. Вот здесь горит огонь. Он проходит через батареи чугунные, так называемые колесни, обогревают камни, которые обложены вокруг печи, и заодно каменку для бани. Вот в этой печи у тебя всегда будет хлеб, картошечка запеченная, борщ, а также гусь. Отличные угли. Не пропадать же добру. Ну и вот при помощи вот такого приспособления мы сейчас будем жарить шашлычок. Задвинули. Когда будет готово, я покажу. Вишневочка всегда здесь. Шашлычок созрел. Готовый. Гусь тоже готовый. Можно идти в баню. Ну и так далее. По списку.